Ассаламу алейкум. Приветствую всех тех, кто меня слушает. Я недавно видел ролик Тумсо Абдурахманова, этой продажной сволочи, которая продалась иностранным спецагентам и продает свой собственный народ. И этот ублюдок рассказывает о Джохаре Дудаеве, хотя лично его не знал. Когда была война, я думаю, тебе, Тумсо, было лет 10, не больше. Как ты можешь рассказывать о человеке, которого лично не знал? А я тебе расскажу, кем он являлся, потому что я воевал рядом с ним, был лично с ним знаком и знаю, какой личностью он был и кем он являлся. Но, к сожалению, я это понял только со временем, потому что ум приходит только, когда ты начинаешь становиться взрослым. А Джохар Дудаев, он являлся сотрудником КГБ. В то время в Советском Союзе, когда он служил, только сотрудник КГБ мог дослужиться до генерала авиации, тем более стратегической авиации. Более того, после того, как он стал генералом авиации, он бомбил мусульман, мусульманскую страну бомбил ихние города, села, убивал там своих единоверцев, женщин, детей, стариков. Ихних мужчин убивал под бомбами. Рушил ихние дома, ихние семьи. И этот человек для тебя является авторитетом. Более того, ты пытаешься его сделать авторитетом для народа, которого он, этот Джохар Дудаев, подставил, который он, Джохар Дудаев, убил 300 тысяч своих собственных людей из чеченского народа. Вы можете представить, вот те, кто слушают меня, я вот вам задаю вопрос. Вот генерал, который понимает все про военное дело, который понимает, что соотношение сил российской армии и чеченской армии – это настолько огромная разница, как небо и земля. Российская армия, которая имела БМП, БТРы, танки, ракеты дальнего, среднего, ближнего действия, авиацию огромную имела. А чеченцам он раздал автоматы, гранатометы и подставил под эту огромную военную мощь, прекрасно понимая, во что это может вылиться. И этого преступника, на совести которого лежат 300 тысяч чеченцев, людей из чеченского народа, этого преступника ты возносишь до небес и пытаешься подрастающему поколению вбить в голову, что он был героем и нес благо чеченскому народу. Хотя он является самым отъявленным преступником. 300 тысяч, из этих 300 тысяч, 40 тысяч дети, 15 тысяч инвалидов, 20 тысяч пропавшие без вести, старики, женщины, мужчины. Вы можете представить? И этого человека он преподносит как героя.
Ты почему про себя не рассказываешь, Тумсо? Расскажи, как ты трудился во благо чеченского народа. Ты строил дома для людей, ты строил дома для сирот, ты построил мечети для своего народа, дороги сделал для своего народа, или каплю пота пролил, или каплю крови пролил ради чеченского народа. Единственное, чем ты можешь похвастаться, это тем, что ты агент иностранных спецслужб. И именно по наущению этих спецслужб пытаешься сегодня опять подставить чеченский народ, чтобы погибло еще больше людей, чтобы уничтожить чеченский народ. Ты проект КГБ, как был проектом КГБ Джохар Дудаев, вот ты продолжаешь его путь и являешься тем же агентом КГБ. Каждые 50 лет чеченский народ уничтожается. Именно когда мы возвратились из выселения, прошло 50 лет, и именно через 50 лет приходит Джохар Дудаев и отдает свой народ на уничтожение. Теперь прошло еще 50 лет, опять чеченский народ надо уничтожить. И вот теперь Джохар Дудаев как бы передал эстафету Тумсу Абдурахманову. И этот ублюдок, на лице которого нет ничего человеческого, глаза мертвые, морда как у борзой собаки, сидит, получает деньги от иностранных спецслужб, этих ЛГБТшников, и подводит свой народ опять к тем бедам и страданиям, которые мы пережили, когда у власти находился Джохар Дудаев. Но люди, они теперь стали умными, ты об этом забываешь, и понимают, к чему могут привести такие, как ты, и продолжатели пути Джохара Дудаева. А про сегодняшних героев России, которые спасли свой народ, очистили свою республику от негатива, от банд группировок, террористов, которые были завезены этим Джохаром Дудаевым. Этих героев России, героев своего народа, ты преподносишь в негативном свете. А для чего? Для того, что они не позволят тебе убивать, уничтожать чеченский народ. И тебе надо сперва убрать этих людей, чтобы отдать на растерзание чеченский народ. Ну, ты глубоко ошибаешься. У тебя из-за этого всего, что ты задумал, абсолютно ничего не получится. Единственное, что получится у тебя, что закроет твой поганый язык, и ты захлебнешься харчами, подавишься харчами, которые кормят тебя спецслужбы иностранные. Вот какой конец будет у тебя. Вот к чему ты придешь. Героев России, которые построили для чеченского народа школы, дома, для сирот построили дома, построили дороги, учреждения, чтобы молодежь могла обучаться, чтобы в последующем пойти на работу и кормить свои семьи.
их ты преподносишь в негативном свете и распространяешь про них грязные, лживые сплетни. Так вот, я тебе желаю, чтобы ты подавился этими сплетнями. Ты и такие же, как ты. У вас там набралось порядочная куча. Янгулбаевый, Хасан в Турции сидит тоже. Небылицы и сказки рассказывает. Вы для себя приготовили, я вам скажу, несладкую участь. И конец он к вам придет. И я думаю, недолго этого придется ждать. Потому что люди понимают, люди ненавидят вас. И понимают, что, слушая ваши лживые речи, они придут не к благополучию и процветанию, а придут к крови, которая один раз рекой пролилась в Чеченской Республике. Вот, послушав этого ублюдка, я не сдержался и так как знаю лично этого Джохара Дудаева и понимаю, кем он является, понимаю, что он преследовал цель уничтожения чеченского народа, я решил рассказать об этом тем, кто оболванены Тумсо Абдурахмановым и ему подобным. Неужто вы не понимаете, что эти люди преследуют цель, чтобы нас уничтожить и утопить в крови? Неужели вы не понимаете этого? Задумайтесь, послушайте тех, кто действительно пытается вас спасти. Но большинство в Чеченской Республике понимают и не позволят этим ублюдкам запудрить их мозги и подставиться, как в свое время подставил Джохар Дудаев. Я на это надеюсь и глубоко в этом убежден. А для этих продажных ублюдков остается только махать флагом ЛГБТ, которым они продались. Чеченцы прокляли своих убийц и проклинают до сих пор. И вас ждет такая же участь. Вас тоже будут также проклинать. И сегодня проклинают.